денег. По итогу что получается? Достаточно мнимая экономия на материале, то есть вроде бы цена недорогая, но много обрезков, плюс постоянная проблема с тем, что нужно, чтобы кто-то эту доску принял, оценил. То, что некачественное, отправил обратно поставщику. Такое тоже, к сожалению, бывает. Надо следить за рабочими, дать им чертежи, чтобы они точно поняли, где какие размерные линии, чтобы он точно настроил свою торцовку, чтобы он пилил не лобзиком каким-то или бензопилой, а конкретно хорошей торцовкой, у которой не гуляет. Все это приводит к тому, что у нас появляются различные погрешности сборки конструкций, плюс, когда мы вручную все это забиваем,